Вот думаю, на Чкалову улицу пойдем по парку. Люблю по парку ходить. Люблю ходить в одиночестве. Хотя сама страдаю от того, что я такая одинокая. Видите, у меня всегда какие-то вот странные ассоциации жизни. Поэтому мне и сложно. Не все же мы одинаковые. Мы порой разные. Некоторые раз, например, говорят, вот она такая или он такой. А когда немножко поближе познакомишься, ты понимаешь, почему. Понимаешь, почему он такой. Я говорю же, мне одна сказала в Юрина. Ой, вот какая-то вы странная. А я ей говорю, я всегда думала, что вы странные. Я ей-богу думала, что она странная всегда. А ей казалось, что я странная. Вот так вот. Я не взяла с собой зонт. Смотрите, туча идет сюда. Вы представляете? Надо немножко, наверное, переждать. Видите? Тут-то как бы не так темно. А вот здесь вот, наверное, надо переждать. Пересидеть на какой-нибудь лавочке. Вот, например, на первой. Надо переждать. Возвращаться уже неохота за зонтом. Вообще. А я даже не смотрю. Вот это да. Если что, в подъезде подожду в чужом. Могла бы и вернуться, потому что я говорю, я не договаривалась. Может, и человека-то нет там. Ну, блин. Не знаю. Сижу, дышу, жду, смотрю. Много говорить не надо. Как трэш, как в трэш-контентах. 3 слова и хватит. А я тут наговариваю. Вроде бы уходит тучка-то. Вот он и дождик. А могла бы вернуться домой. Хорошо, что не пошла дальше. В общем, там уже немножко светло, поэтому, может, минут 5 дождик пойдет, а потом закончится. Чистенько у них в подъезде. Это у нас грязно. А у них чистенько. Все хорошо. Да, птицы уже кружатся. В стае собираются. Выросли птенцы. О, ветер. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч. Вот стою сейчас и думаю, я всегда так поступаю, всегда. Видела большую-большую тучу. Надо было вернуться. Нет. Я всегда так поступаю, поэтому я проигрываю почти всегда. Мне говорят, как это так можно было, Галя? Вот так. Но я не буду говорить почему. Не буду. Я сейчас уже делаю выводы почему. Да. Надо работать над собой. Реки. Реки и моря. Реки и моря. Смотрите, что творится. Ну там вроде посветление. Может, успею туда-обратно сходить. Реки и моря. Дело было вечером. Делать было нечего. Смотрите, дождик идет. А я была в гостях. Нечаянно в гости попала. Накормили меня. Угостили грибом. Как это называется? Гриб-то, который пьют-то чаем. В общем, целый час была. Представляете? А дождик так идет, идет, идет. И я возвращаюсь домой. Видите, как получается? Дождик прошел, видите, как смотрится красиво. Цветочки. Вот так вот. Не пошла. Завтра схожу. Вот такой вот дождик. Он грибной. К концу недели будут грибы. Да, Котя? Котя? Ты чей? Блин, теперь проблема, когда до дома дойти. Сильный дождик пошел снова. Ну, как сильный, но неприятный.
Ну, сейчас, погодите. Перебежки, перебежки, перебежки.